This pandemic has highlighted to the world what we have all known for decades, the true relevance of a robust and resilient mobile networks. Now, the whole world depends on the mobile industry to continue shaping and building change with determination and conscience, and propelling digital advancement for a better future. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to day two of GSMA Thrive Eurasia. My name is Daniel Pataki, and I lead the GSMA Global Engagement for Mobile Sector Regulatory Affairs and our activities in Europe, Russia, and the CIS countries. It's my honor to open this morning's session on innovation in value creation, organized in partnership with the GSMA 4 years from now, a dedicated startup business platform that enables startups, investors, and companies to connect and launch new business venture together. Before we start, I would like to thank our lead partner, MTN's Group. The COVID pandemic has highlighted the importance of connectivity, which has acted as a lifeline for many citizens. The mobile industry in the CIS region has enabled home working, remote education, online shopping, and contactless payments. It kept the economies running, friends and families connected. The pandemic has also fast-tracked the digitalization of businesses and created the need and space for more services to be available at the touch of the button. This is a unique time and opportunity for the digital entrepreneurship and innovation in the region. However, for the digital ecosystem to grow and innovation to flourish, the region should provide the right infrastructure and keep on connecting society to online services. Let's look at what data tells us. By 2025, 81% of population will be accessing mobile services using smartphones. The data traffic is expected to increase by 6 times between 2017 and 2022. 4G will account for 2/3 of total connections in 2025. And finally, 5G is expected to start being rolled out as soon as next year. Russia, the biggest country in the region, is one of the fastest transitioning countries in terms of cashless payments. These are positive news and right conditions for startups to thrive. Mobile operators are also playing their role by nurturing digital ecosystem and helping new companies to scale. Here are a few examples from Russia. MTS Startup Hub is driving innovation by identifying promising high-tech startups and growing them into profitable business operations. The program includes a corporate accelerator, 5G center, venture capital fund, and multiple fast-track divisions. We will have an opportunity to meet some of their startups already this morning. Megaphone Sandbox is a platform for startups allowing quickly testing assumptions, piloting and implementing new solutions in Megaphone. Beeline and Tele2 also have dedicated startup programs and invest in innovation in the region. Unlocking the true innovation potential is a huge priority in Eurasia. The implementation of cutting-edge startups is one of the main foundations for a new emerging digital economy. This morning, we will have an opportunity to meet some of the leading startups in the region and discuss what are the opportunities and challenges that the startup community is facing. Investment, business strategies, partnerships, transitioning into a scalable business, sources of funding in the region will be key topics for today's discussion. The startups you will see today will also have an opportunity to join pitching sessions at 4 years from now, one of the most influential startup events in the world, at Mobile World Congress Barcelona 2021. I really look forward for an interesting exchange with some of Eurasia's brightest minds who are paving the path for a digital era. I now pass the floor to the first startup presentation.
You will hear from Sergei Polinenko, the CEO of iTorum Amar. Thank you very much for your attention. Добрый день, коллеги. Меня зовут Полиненко Сергей. Я являюсь генеральным директором компании «Этуан Умар». Мы являемся резидентами Сколково и совместно с метаинтегратором технопарка Сколково продвигаем наше решение на промышленные предприятия. Наша компания уже более 10 лет работает с предприятиями промышленности в части разработки эксплуатационной и ремонтной документации. И в своей деятельности мы увидели, что какую бы качественную документацию мы ни разработали, мы всегда опираемся в человеческий фактор. Более 30% отказов в эксплуатации приходится на человека. Они либо неправильно читают требования документации, либо читают, неправильно трактуют и выполняют их. Собственно, наше решение состоит из трех основных модулей. Это удаленный эксперт, инспектор и технологические карты. Модуль «Удаленный эксперт» позволяет связать человека, который находится на месте выполнения работы, с удаленным специалистом. И предоставляет возможность специалисту выводить визуальные подсказки различные, текстовые подсказки, документы и так далее. При этом человек, который находится удаленно, видит то, что видит эксперт, и имеет возможность подсказать ему. Модуль «Инспектор» – это второй модуль нашей системы. Он позволяет автоматизировать различные работы, связанные с инспекторскими проверками, чек-листами и так далее. Что он позволяет? Он позволяет создать некий чек-лист в системе или импортировать ее из другой системы. На каждый шаг такой инспекции система задает обязательные действия, такие как выполнить фото, подсказки различные и так далее. Вот. И обязывает пользователя выполнить все эти предписанные действия. По результатам выполнения такой инспекции все результаты улетают на сервер, и система позволяет удобно обработать результаты проведения такой проверки. Третий модуль – это технологические карты. Собственно, это мой самый любимый модуль. Он позволяет создать технологические карты, либо импортировать из вышестоящих систем и провести пользователя по технологической операции. При этом система фиксирует на видео то, что делает пользователь пошагово, указывает отклонения по времени технологии и позволяет аккумулировать уникальные знания и умения, которые обладает пользователь для передачи их вновь прибывшим специалистам. Система может быть развернута в двух вариантах. Это первое – облачное развертывание, либо развертывание на серверах заказчика. Большая часть крупных заказчиков предпочитает, конечно же, развертывание внутри своего контура. Мы поддержим практически все типы очков, которые есть на российском рынке, но рекомендуем очки RealVear HMT-1. Они, на самом деле, наибольшим образом подходят для использования в промышленности. Они достаточно легкие, у них высокий класс защиты и хорошее голосовое управление. Мы реализовали достаточно много проектов в промышленности. На слайде представлены только основные. Среди них можно выделить такие компании, как Непегас, это проектный институт Сибура, Nestle, Danone, Philip Morris, это производители продуктов питания. Это майнинговые компании, такие как Polus, а также компании из нефтегазового сектора, такие как Лукойл и Газпромнефть. Один из основных моментов, который препятствует полномасштабному внедрению наших технологий, это отсутствие стабильного сигнала связи на месте выполнения работы, потому что во всех модулях у нас идет либо разговор о стриминге высококачественного видео, если мы говорим про удаленный эксперт, либо про передачи больших объемов видеоданных в модулях технологические карты и инспекции. Таким образом, использование сети 5G существенно повысит востребованность нашего решения. Спасибо за внимание. Добрый день.
Меня зовут Алексей Панев, я директор Navigy. Мы являемся резидентами фонда Сколково, а также сотрудничаем с командой метаинтегратора технопарка Сколково, который помогает стартапам в реализации комплексных интеграционных проектов. Платформу для точного позиционирования внутри и вне помещений, что повышает безопасность и улучшает рабочий процесс на предприятиях. У нас клиенты более чем в 15 странах, и 3 ключевых из них – это США, Германия и Россия. У нас есть 2 ключевых продукта. Первый – это мобильная платформа, которая обеспечивает функции навигации внутри помещений, в мобильных приложениях, для торговых центров, аэропортов, супермаркетов и так далее. И наш второй продукт – это платформа для трекинга ценных активов и сотрудников на предприятии. Эта платформа позволяет помочь повысить уровень безопасности и трудовой дисциплины. Решение состоит из программного обеспечения и носимых устройств. Наша платформа совместима с носимыми устройствами многих вендоров. В том числе есть решения, которые можно использовать для работы во взрывоопасных зонах. Мы адаптировали решение к эпидемиологической обстановке. И теперь с помощью носимых устройств можно измерять температуру и социальную дистанцию, тем самым обеспечивая безопасные условия работы на производстве. Среди клиентов можно выделить аналоги, с которыми мы разрабатываем решения по навигации автомобилей без использования GPS, а также РЖД, для которых мы развернули решение по навигации пассажиров на более чем 40 вокзалах. Мы работаем на B-рынке. У нас есть 3 основных типа клиентов. Это системные интеграторы, мобильные разработчики и технологические компании. Обычно мы продаем им продукт по подписке. Для работы с этими клиентами мы ориентируемся на 3 основные отрасли. Это транспорт, производственные предприятия и розничная торговля. Рынок сервисов на основе местоположения стремительно развивается. И к 2024 году он составит 40 миллиардов долларов. И согласно аналитическим отчетам, Navigy был назван одним из ключевых поставщиков решений на этом рынке. Наши конкуренты – это в основном компании Западной Европы, и мы лучше по ряду технических и бизнес-показателей. Во-первых, мы являемся платформой, которая объединяет различные программные и аппаратные технологии позиционирования – Wi-Fi, Bluetooth и Ultra-Wideband, что отличает нас от большинства конкурентов, которые работают в рамках одной из этих технологий. Это означает, что мы можем использовать разное оборудование на нашей платформе, делая гибридные системы, обеспечивая меньшую стоимость владения и не теряя в точности. Кроме того, мы можем быстро и легко масштабировать наши решения. А благодаря нашим алгоритмам мы обеспечиваем высокую точность позиционирования при использовании меньшего количества инфраструктуры. Отдельно стоит отметить нашу сильную технологическую команду, в которой входит 4 кандидата наук в области навигации. Что нам дает 5G? Наряду с технологиями Bluetooth, Wi-Fi и UVB мы будем использовать 5G для позиционирования. Сети 5G станут важным фактором развития интернета вещей. И для рынка навигации внутри помещений 5G дает следующие преимущества. Возможность точно измерять расстояние между телефоном и вышкой, высокую плотность подключения устройств, а низкая задержка в передаче сигнала позволяет реализовать функцию предотвращения столкновений. Одновременно с этим не потребуется установка дополнительной инфраструктуры, которая используется для позиционирования. Сейчас в Navigy работает 20 человек. В 2018 году мы наняли своего первого локального руководителя продаж в Берлине и теперь расширяем команду там. Спасибо за внимание. Если у вас есть какие-нибудь вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Бирби – это первые в России промышленные роботы, работающие в сетях 5G. Компания BID Technologies совместно с МТС успешно провели испытания промышленных роботов в сетях нового поколения 5G. Сегодня мы покажем 2 кейса – сортировка аккумуляторных батарей и определение бракованных куриных яиц. Видео передается с камеры на облачный сервер МТС через сеть 5G со скоростью до 50 мегабит в секунду. Программное обеспечение с искусственным интеллектом распознает и классифицирует батарейки в видеопотоке, отправляя роботу соответствующие команды. В робота интегрирован 5G модуль, с помощью которого он принимает команды от облачного сервера. Благодаря высокой пропускной способности и низким задержкам в сетях 5G мы можем передавать Full HD видео в реальном времени, а на распознавание объекта уходит меньше половины секунды. Аналогичным образом работает система определения бракованных куриных яиц. Изображения яиц передаются с камеры на сервер через сеть 5G.
Машинное зрение определяет загрязнения, трещины и кровяные пятна. Координаты бракованных яиц передаются роботу, и он автоматически удаляет их с конвейера. Благодаря переносу вычислительных ресурсов в облако, стоимость промышленных роботов в сетях 5G снижается на 15-20%. Hello, my name is Kirill. I'm CEO of BID Technology Company. We develop industrial robots with artificial intelligence. Many companies, especially serial product manufacturers, face challenges related to human factor, like dependence of manual workers, non-stable product quality, and production efficiency. The best way to solve the problems mentioned above, use industrial robots. In addition to custom robotic solutions, our company can offer most popular types of industrial robots. Robots can be used to automate processes like quality control, welding, sorting, packaging, palletizing, and other routine physical hard and dangerous tasks. Our first competitive advantage, full manufacturing cycle, localized in Yaroslavl city. Second competitive advantage, in-house software development team. And the third one, collaborative technologies. That means using special sensors and software, we can optionally adopt our robots for safe work with people. Flexible business model allow customers to buy or rent robots to reduce payback period and make the first step to automate with minimum investments. Bypassing the MTS startup program, we made the first Russian industrial robots run on 5G network. 5G network provides a new level of access to cloud computing and wireless network infrastructure with high speed and low latency. Briefly saying, 5G can be used to increase return on investment of manufacturing robotization. At last, I'd like to show that industrial robots can be completed as a product solution. RoboCafe is an example of our product solution where robot can serve you to offer tea, coffee, or other products. In collaboration with MTS company, we integrated 5G in the RoboCafe. High quality video of the working process was translated through 5G network to a cloud server where AI checked the process to avoid critical fails. This example perfectly shows the wide range of applying such technologies in 5G and industrial robots. Thanks for your attention. If you have any questions, you can contact me by phone or email. Bye-bye. Привет! Я Трубицына Вика, компания Коптер Экспресс, и мы делаем доставку дронами. Здесь, в 5G-центре, мы тестируем работу нашего квадрокоптера для доставки в сетях пятого поколения. Система дронпоинтов – новая эра доставки. Это быстрый автоматический перелет посылок из пешей зоны отправителя в пешую зону получателя. Безопасность полетов для нас является приоритетом. Ранее мы использовали сеть 4G для управления коптером во время внештатной ситуации. К сожалению, качество картинки и задержка при ручном управлении не позволяет достичь требуемого уровня безопасности. Использование сети 5G позволяет снизить задержку видео до 180 миллисекунд. С технологиями пятого поколения качество картинки значительно улучшилось, что позволяет управлять коптером в ручном режиме вне видимости пилота. Задержка при ручном управлении снижена до 20 миллисекунд.
центре 5G МТС мы имитировали внештатные ситуации, при которых требуется ручное управление дроном. Мы убедились, что сеть пятого поколения полностью покрывает требования безопасности для доставки грузов дронами в черте города и должна быть использована на практике. Hello, my name is Alek Mifelenyak and I'm CEO and founder of Coex. And now I present you a drone as a service concept for MPS. So as you know, the problem of modern metropolitans, it's a lot of traffic jams and emissions. But what if you put the transportation level in the sky? So virtual drones can deliver packages in 10 times more faster and 5 times more cost effective than ground vehicles. But that sometimes have a drone strategy. Our solution is autonomous drones and autonomous postmates that we call drone points for load and unload cargos and swap batteries. And of course, a main traffic management system based on a 5G network. Using our hardware, MTS can provide drone as a service for B2B, B2G, and B2C clients. And this will unveil for MTS a big new market for drones with a lot of verticals, but more interesting, it's delivery with can reach 25 billions of US dollars by 2030 globally and 35 billion rubles only in Russian market. So other global network providers have already unveiled the drone solutions, but not MTS yet, unfortunately, and we're here for help MTS for do it. Regarding legislations, it's already possible to perform drone business missions, even in cities, but it needs to have some waivers. But in the few next year, all countries have strategies to implement the remote ID and UTM based on 5G networks for doing this without any waivers. We have tested 4G and 5G for UTM and figured out that only 5G fits all requirements for UTM. So we have provided some pilot projects in Altai this year. Next year, together with MTS, we'll guide to perform a pilot project in Skolkovo, and after that, in the whole Moscow area. Okay, a few words about us. We're a team of 30 plus talents, and we have a lot of experience with development drones and production drones and sell it to business clients. And now we are ready for scale together with MTS to cover all Russia and worldwide with drone services. Thank you very much. And I will glad to answer your questions. Коллеги, добрый день. Мы начинаем нашу сессию. Наша сессия посвящена сегодня инновациям. Когда я пытался ее как-то спроектировать, мне все-таки хотелось бы отойти от такой традиционной истории, когда мы обсуждаем инновации в рамках телекома. Хотелось поговорить с экспертами, которые понимают и знают инновации вне этих рамок, которые обладают практическим опытом. И мне кажется, сегодня мы смогли собрать очень авторитетный пул спикеров. Я все-таки их представлю, несмотря на то, что они написаны. Я считаю, что они достойны этого. У нас правило «Ladies first», и поэтому в первую очередь я хотел представить Александру Джонсон, управляющий директор компании «Heat Capital». Также с нами сегодня Артур Акопян, управляющий директор «UFG Private Equity». С нами Александр Шульгин, основатель, генеральный директор группы компании «Фамилия». И Дмитрий Курин, основатель и директор, фактически акселератора, хаба, можно сказать, группы компании МТС.
Времени у нас не очень много, к сожалению, поэтому беседа будет построена таким образом. У меня есть некоторый набор практических вопросов, которые я хотел бы задать спикерам, вокруг которых мы попробуем построить дискуссию. И по принципу «Ladies first» мне все-таки хотелось в первую очередь обратиться к Александре Джонсон и вот задать ей примерно такой вопрос. В России сейчас на протяжении многих лет предпринимаются ряд активностей по созданию развитой системы стартапов. Мы знаем, что ряд фондов, фонд Бортника, РВК инвестируют в стартапы. У нас есть Сколково, и даже некоторые фонды прямых инвестиций помогают им. Мы знаем, что в России есть ряд успешных стартапов, которые смогли стать не только известным бизнесом на территории России, но и за рубежом. С вашей точки зрения, какие все-таки вот дополнительные меры, которые необходимо было бы сделать в России, могли ускорить появление таких компаний и показать больше таких примеров? Потому что именно так, с нашей точки зрения, рождается, ну, формируется экосистема. Спасибо, Александр, вам слово. Ну, спасибо большое, я рада быть с вами. У нас в Калифорнии уже очень поздно, поэтому если я что-нибудь не то скажу, имейте в виду, что у нас просто сейчас очень поздно. Сказав это, ну, вообще мне всегда нравится, когда за мной последнее слово, но если у меня будет только первое, так я тогда сразу все в первом и скажу. Есть понимание, что есть долина, в которой я долго живу, работаю, и про долину рассказывать не буду. Но также у меня был достаточно большой опыт работы на российском рынке. Что я должна вам сказать? Предприниматели есть, экосистема есть, нет грамотных инвесторов. Вот это мое личное мнение, потому что как только фонд выбивается на какой-то уровень, они все хотят инвестировать за пределами России. И в результате компании, которые можно было бы поддержать на местном рынке, они все в результате приезжают сюда к нам. И это хорошо для долины, хорошо для Америки. Вот. Поэтому я не знаю, Дмитрий, вы от меня чего ожидали, чтобы я сказала. Но вот у меня наблюдение вот такое. И я очень хорошо знакома с институтами развития. Я считаю, что это было совершенно правильно сделано. На том этапе рынка, знаете, как страна говорит, а мы вот сейчас новую индустрию создаем. Мы создаем индустрию венчурного капитала. Отлично. Все страны с этого начинали. Америка, Израиль, так-то в этом плане все правильно. Но нужен частный инвестор. Вот я надеюсь, что мои коллеги, представляющие частный капитал, пускай они со мной спорят по этому поводу. Вот. А, кстати, Дмитрий, я очень хорошо знаю вашу компанию, вот там, чтобы вы знали, очень хорошо знаю вашу компанию. Отслеживала ее с первого дня, и да, я не знала, что вы уже сейчас CEO этой компании, но вот с моей точки зрения это будет вот пример того, что на российском рынке можно создать интересную компанию с нуля. И вот ваша компания Vision Fund — это такая самая компания. Все, я на этом заканчиваю, потому что сейчас... Нет, спорить не будем. Александр, спасибо вам большое, во-первых, за добрые слова, во-вторых, очень приятно. Я не жалею, вот вы говорите, вы любите в конце высказываться. Мне кажется, вы очень здорово задали планку, вы обозначили первую проблематику с вашей точки зрения. Давайте тогда продолжим вот в этом ключе. И я тогда предлагаю сейчас вот передать слово Артуру Акопяну, потому что Артур является управляющим партнером финансового института, очень известного. Он инвестирует фактически прямыми инвестициями в капитал компаний, преимущественно российских. Вот, Артур, подскажите, пожалуйста, вот для вас, для вашего фонда, интересные инвестиции в компании, например, которые мы видели сейчас, ребята, которые показывали свои презентации. И вообще, в целом, как вы видите, что должны иметь на борту компании, чтобы вам и вашему фонду было в них интересно инвестировать? Потому что Александра как раз подсказала, что для основной барьер развития российских компаний, что в них никто фактически не инвестирует в Россию. Ну, добрый день всем. Хотелось сказать привет Саше, потому что мы раз виделись на разных ивентах, в том числе, которые вы организовывали в Соединенных Штатах. Я понимаю, что Саша сегодня повышает градус полемики
когда говорит о недостатках российского рынка, и в том числе там финансового рынка, который, по идее, должен поддерживать стартапы, экосистему новых бизнесов и так далее. Мы сегодня увидели 4 интересных питча. Мне кажется, что там, с моей точки зрения, отвечая на ваш вопрос, Дмитрий, да, то есть, там, для такого фонда прямых инвестиций, как мы, с учетом нашей дополнительной специализации по поддержке технологических компаний, ну, потенциально из 4 компаний мы, наверное, видели одного кандидата, который, в принципе, подходит под какие-то наши критерии. Вот. Но это тоже уже, знаете, неплохой, наверное, результат, потому что все мы понимаем, я думаю, что вот коллеги из МТС с этим тоже часто сталкиваются. То есть ты смотришь на пайплайн, ты смотришь на самом деле на сотни различных идей, которые тебе приносят предприниматели, и приходится ставить на это различные фильтры. Если говорить о тех проектах, которые наш фонд и наша команда потенциально может поддерживать, это проекты, которые имеют перспективу масштабирования, проекты, которые, скажем, позволяют действительно предложить ряд новых продуктов и сервисов, а не просто каких-то технических улучшенных характеристик, да, то есть хорошо известная дискуссия по поводу того, что является продуктом, а что является фичей. Вот. Сегодня в, значит, сегодня в тех питчах, которые мы видели, ну, я не хотел бы там подробно останавливаться на критике проектов, это не очень справедливо, наверное, вот в таком формате, да, в формате, в котором у нас сегодня дискуссия происходила. Но мы, безусловно, видели с вами сегодня несколько любопытных фич. Не все из этих историй, они поддержат, они получат поддержку со стороны венчурных инвесторов или private equity инвесторов. Вот. Если говорить, если вернуться к той полемике, которую уже нам устроила Саша по этому поводу, я хотел сказать, что, безусловно, количество профессиональных участников на рынке венчурных инвестиций, прямых частных инвестиций в России, количество таких участников невелико. Вот. Но дело ведь, наверное, не только там в профессионализме людей, или дело не только в отсутствии желающих этим заниматься. У нас как раз много желающих вот, всем этим позаниматься. И если посмотреть на историю, Саша может на мои слова подтвердить, там, поскольку фактически 2 десятилетия она поддерживает эту проблематику в России. Но в России было огромное количество так называемых first-time фондов, ну, то есть инициаторов, которые собирались, каким-то образом мобилизовывали средства, пытались что-то такое инвестировать, но далеко не все они дожили до второго фонда, да, и далеко не все они имеют возможность поднимать следующий фонд и сохранить свою команду, и таким образом pass rate, да, очень небольшой. То есть очень часто бывает так, что собираются команды, начинают что-то такое инвестировать, потом эти команды на самом деле не доживают ни до экзитов, ни до поднятия второго фонда. А причина, на мой взгляд, заключается в том, что в России мало длинных денег. И если говорить о бизнесе, в России мало частного бизнеса. Потому что вот все эти технологические инновации, о которых мы говорим, да, они, безусловно, в первую очередь применимы, наверное, не в госкорпорациях. Вот. А как мы знаем, процент контроля государства за GDP в России, он только растет в последние там 2 десятилетия. Это, наряду с проблематикой отсутствия длинных денег на российском финансовом рынке, безусловно, является сдерживающим барьером на пути развития всей индустрии в целом. Понятно, спасибо большое. Тогда передаю эстафетную палочку Александру Шульгину. Давайте уже там завершим дискуссию по поводу инвестиций.
У вас, Александр, очень большой опыт. Я с удивлением обнаружил, я никогда не знал, что у вас такой большой опыт работы, в том числе со стартапами. 20 лет вы инвестируете, делали удачные экзиты, реинвестировали, и в некоторых компаниях вы до сих пор являетесь акционером. У вас есть большой опыт подобных инвестиций, как в России, так и за рубежом. А вот скажите, пожалуйста, сейчас проблематика, мы довольно-таки неплохо, на мой взгляд, описали, проблематика очень простая, деньги. А вот все-таки, какие изменения вот на этом рынке вы ожидаете в ближайшие 3-7 лет, на которые нам уже сейчас стоит обратить внимание? Спасибо, Дмитрий. Приветствую всех уважаемых спикеров по обе стороны нашего маленького шара земного. И так как мир стал очень гиперсвязан, уже без разницы, где мы находимся, и мы вот можем не только общаться, но и, собственно, двигаться вместе благодаря появлению новых технологий. Это очень важный аспект, потому что технологии меняют нас, меняют наше общение, меняют наши коммуникации. А инвестиции – это коммуникации. Инвестиции, когда ты коммуницируешь посредством распределения, скажем, неких ассетов, да, значит, это же тоже коммуникация определенная. Соответственно, в ближайшие 5-7 лет я ожидаю серьезное улучшение коммуникации вообще, в частности. И все технологии, вот вспомним, когда мы в 95-м году сидели и ждали, когда одно MP3 в 3 мегабайта загрузится всю ночь. Разъединялось, и мы с утра опять пытались загрузить этот MP3. И мечтали, что когда-то должно появиться видео. Прошло там 8-9 лет, появились видео, потому что расширяется каналы коммуникации. Мы помним, как были инвестиции в всякие сервис-провайдеры на еще до, скажем, смартфонных телефонов, да, и потом технологии поменялись, редко появились смартфоны, стал появляться LTE, и сами инвестиции поменялись. Многие стартапы умерли, потому что это они были в другой экосистеме старой. Вот сейчас мы находимся точно так же на колоссальном повороте, когда нас будет ожидать и 5G, и Wi-Fi 6, и Mesh-технологии, которые дадут совсем другую историю, совсем другую платформу для молодых стартапов, для молодых предпринимателей, а на них очень большая надежда как раз. Сами предприниматели изменятся, разумеется. То есть новое поколение, 5-7 лет – это целое поколение, да, значит, это означает, через 7 лет те, кто сегодня пошел в школу, уже будут начинающими стартаперами. 14 лет – это же момент, когда ты начинаешь задумываться, делать первые поделки, делать первые MVP. А это уже поколение полностью decentralized native. То есть не digital native, да, а decentralized native. То есть они мыслят, будут совсем по-другому. Ты не сможешь, так же, как вот digital native поколению, ты не сможешь объяснить, зачем им читать газету, то decentralized native ты не сможешь объяснить, зачем им нужен депутат. Или зачем им нужен любой, скажем, третье, значит, лицо какое-то, да? Они уже мыслят совсем по-другому. Это значит совсем другие бизнес-модели. Вот поэтому здесь, конечно же, и новые вот эти изоляционизм сейчас, и вообще все, что происходит сейчас в поворотном этапе, позволит, в общем-то, обратить внимание в первую очередь не на Силиконовую долину, а то, что происходит у нас. То есть поколение, которое уезжает, это сейчас последнее поколение, потому что мы должны спокойно на это смотреть. Когда начался расцвет кинематографа, многие режиссеры и артисты уезжали в Голливуд, российские, да, ну и, собственно, и хорошо. Там, когда начался частный бизнес в 80-90-е годы, многие предприниматели тоже поехали делать бизнес, потому что в России было не так просто это все делать.
ну и хорошо. Все, что не происходит, все происходит к лучшему. Да? Просто не настало еще время, чтобы здесь была возможность вот проявляться такие вот киндергарден, еще песочница, по большому счету, 20 лет, маленькие периоды. Сейчас, когда будет сделана опять-таки платформа со стороны государства, я считаю, очень важно, это платформа типа госуслуги или там налог.ру, вот эти вот платформы, на которую ты можешь уже сажать некий бизнес, да, то тогда будет очень просто, если ты как предприниматель, то есть с учетом каких-нибудь децентрализованных технологий тоже, ты как стартапер, предприниматель, если ты что-то сделал, зафиксировал уже в этом реестре, то уже уехать будет сложно, потому что твое IP здесь зарегистрировано. Это раньше можно было код взять там, на флешку и улететь, да? А сейчас нужно регистрировать свою деятельность, нужно будет обязательно регистрировать в реестре, имеется в виду, не в госорганах. То есть вот этот транспарент, который может дать технологии новые, они поставят другие совсем отношения между сторонами в процессе, между кофаундерами, между работниками, между участниками рынка, инвесторами или там регуляторами. Это очень все пойдет достаточно на пользу. Там дискуссия о цифровом рубле, скажем, тоже, мне кажется, очень будет интересной, потому что инвестиции в виде цифровых активов, да, могут позволить дать независимые, скажем, в рамках изоляционизма, независимо от другой экосистемы, деньги на, или там, скажем, ценности для развития стартапа, которые будут точно прослеживаться, как они тратятся не с точки зрения криминалистики, да, а с точки зрения разумности трат, эффективности трат, да, значит, и это все равно все будет находиться в рамках одного кармана, да, скажем, с учетом изоляционизма нарастающего, да, и, то есть смещает риски. А для молодых стартапов, ну, неважно, каким образом им ценности будут даны для развития своей идеи, потому что идея first. Вот, после леди, разумеется, first. Вот. Поэтому я вижу очень большие моменты. А где это будет развиваться? Мне кажется, что очень важно будет два аспекта. Это вовлечение, вовлеченность, потому что, опять-таки, технологии будут давать автоматизация, роботизация, софтверизация, будет все меньше и меньше, скажем так, рабочих мест, сокращение будет, у тебя образовываться будет больше времени. И точно так же, как обратим 100 лет назад, когда промышленная революция дала тебе 5-дневную рабочую неделю 8 часов в день, то начали развиваться индустрии вовлечения, там возродились Олимпийские игры, начал там какой-нибудь Уимблдон, футбол, там, различить. Людей надо занять, у них появилось 8 часов в день. Сейчас появится больше времени, и очень будет востребована именно большая вовлеченность масс. Тебе нужно как-то, скажем, недеструктивно вовлечь массы, да, вот это очень будет важно, да. И в то же время технологии, которые будут позволять самозанятым, потому что именно это будет расти, как-то зарабатывать, как-то держать себя на плаву в этом меняющемся мире. Вот для меня вот такие два аспекта важнейшие на сегодняшний момент. Ну, прогресс идет вперед, и давайте идти вместе с ним. Спасибо. Да. Александр, спасибо большое, очень интересно. За депутата отдельно большое спасибо. Такой хороший пример. Да. Смотрите, мы поговорили про то, что все-таки есть какой-то у нас взгляд в будущее, у нас есть проблема инвестиций, и сейчас хотелось бы передать слово Дмитрию Курину, потому что акселератор МТС работает. Я знаю, что был, по-моему, 5-й набор уже в акселератор. Отобрано из более 500 заявок порядка 20 стартапов. Но вот время не стоит на месте. Александр немножко рассказал про какие-то тренды. Можете сказать, вот, как меняется ваша программа? Какие советы вы могли бы дать стартапам, чтобы они могли к вам попасть, потому что вы, как МТС, решаете главную проблему, которую мы сегодня обозначили, это проблема инвестиций. Насколько я знаю, вы фактически начинаете финансировать развитие этих стартапов внутри своей экосистемы. Да, спасибо, Дмитрий, коллеги, всем привет. Привет европейской части, привет уже тем, у кого ночь. Саша, да. И на самом деле я здесь хотел сказать большое спасибо за выступление. Вы увидели выступление наших резидентов. Это 4 проекта, которые прошли нашу программу и сейчас развивают бизнес вместе с МТС. И, конечно, помимо
того, что МТС – это там ключевой телеком-игрок на рынке СНГ и России, мы, конечно, строим цифровую экосистему, мы цифровая компания, мы создаем новые продукты и вертикали. Вот Александр сказал про entertainment, что это развивается. Это так, мы идем в развитие entertainment, развитие медиа, развитие финтех, искусственный интеллект и так далее. Большое количество у нас вертикали сейчас. Завершая все-таки дискуссию про инвестиции, хотелось бы небольшую ремарку сделать. Вот Саша сказала, что там рынок, там инвестор и так далее. Ключевое все-таки там для ангела, для ПИ, для частного фонда является экзит, да, сущность. И в России, вот мы там прекрасно понимаем, количество компаний, способных покупать, сейчас там какое-то время назад было не таким большим. Сейчас все больше и больше корпораций, это то, что я вижу вот на российском рынке, все больше корпораций начинает не просто присматриваться к рынку стартапов, к рынку венчурного инвестирования, но все больше создают инструменты, венчурные фонды, партнерстве с, там, как LP в фонде фондов, как частные инвесторы выступают, да, все больше корпораций готовы поглощать инновации и технологии и создавать инструменты для работы с ними. Акселерационные программы, инновационные центры, инкубатор и так далее, и так далее. То есть рынок венчурный растет, развивается, но потребитель, вы правы, действительно у нас сейчас, наверное, только один. Это крупные корпорации. Таких немного, но как бы они все больше и больше становятся такими готовыми к этой работе. Говоря про нас, про МТС. Мы существуем как центр работы с инновациями, инвестициями порядка 3 лет. МТС Стартап Хаб. У нас сейчас 5 разных инструментов работы со стартапами разных стадий зрелости. Это было специально создано для того, чтобы каждый инструмент применялся для той стадии развития проекта, на которой он находится. Знаете, как бы, чтобы не было такого, что микроскопом надо гвозди забивать и одним и тем же инструментом решать все задачи. Это неэффективно, это неправильно. Поэтому у нас есть команда скаутинга, когда мы отбираем проекты, привлекаем в том числе на зарубежных рынках, в Израиле, в Европе, в Сингапуре. У нас активный нетворк, активная сеть. А команда, как раз, которая делает акселерационную программу. Причем, что это такое для корпорации, чтобы все понимали. Мы не учим стартап основам. Мы решаем свою бизнесовую задачу и соединяем, по сути, потребности бизнеса с потребностью, с возможностью стартапа. И интегрируем это решение дальше в там, бизнес-вертикали компании. У нас есть программа Fast Track внедрения пилота. У нас есть венчурный фонд, естественно, венчурный фонд компании МТС. 5G-центр, где мы разрабатываем новые продукты. Вот Артур сказал, что кто-то из них на ранней стадии, это правда, потому что технологии 5-го поколения только развиваются, но мы видим, что это серьезный энейблер развития технологий, решений с минимальными задержками, с максимальными скоростями. То есть у нас большой такой пул инструментов, которые мы используем для разных вертикалей, технологий и разной стадии зрелости. Говоря про там, тот путь, который мы прошли, говоря в целом про, вот, знаете, венчурный там, стартаперский климат, каждый год мы проводим 2 бэча. Это такой крупный бэч под вертикали, под потребности МТС. И каждый год мы набираем по 500-600 проектов. За это время мы отсмотрели воронку 4000 стартапов в России со всего мира. И 72 проекта уже внедрили в МТС. 72 проверили, как они работают в бизнесе, как они функционируют, какие KPI они выполняют, как нас это устраивает или нет. Понятно, что не все компании могут пройти дальше на этап масштабирования, и это нормально, это нормальная работа с воронкой. Но порядка 20 решений сейчас уже в стадии rolling out, в стадии масштабирования. Поэтому амбиции большие, большая работа пройдена. Призываю коллег к коллаборации. Уверен, что на рынке капитала, на рынке инноваций, инвестиций только коллаборация частных, корпоративных денег и так далее возможно выстроить действительно сильную экосистему. Понятно, Дмитрий, спасибо большое. У нас осталось буквально 10 минут. Раз Алексей попросил в конце завершать, мы предоставили эту возможность. Все-таки можно спросить, Артур хотел к вам обратиться и к вам, Александр. Дайте вот совет молодым ребятам, которые вот, уже, у которых уже есть какой-то MVP, что вот важно, на что им нужно обратить внимание, чтобы они вот,
смогли преодолеть этот барьер, барьер получения инвестиций. Вот. Что с вашей точки зрения первично? Артур, можно тогда с вас начать? Что первично? Вы знаете, я не сторонник каких-то универсальных рецептов, но мне кажется, что первично на самом деле сама по себе предпринимательская инициатива, да, потому что важна, конечно, не только и не столько идея, сколько просто драйв и желание человека что-то сделать новое. Очень часто мы видим ситуацию, когда там люди собирают небольшую команду и анонсируют одну идею, а потом, покопавшись в предметной области, происходит какой-то пивот, люди переключаются на другие идеи или там другие технологии и так далее. Мне кажется, что первый барьер, который, в принципе, стартаперам предстоит преодолеть, это даже не получение инвестиций, а вообще заставить себя что-нибудь сделать. Как правило, ну вот то, что мы видим, да, то есть люди действительно инициативные, люди, у которых есть таланты и драйв, они на самом деле не испытывают особых проблем в том, чтобы не знаю, мобилизовать на первом этапе какие-нибудь очень скромные средства со стороны там friends and family для того, чтобы их там поддержали. На рынке сейчас достаточно, мне кажется, информационных ресурсов и различных платформ по поддержке стартапов для того, чтобы получить какие-то дополнительные знания, да, и в дальнейшем уже грамотно разговаривать с венчурными фондами там, или с такими взрослыми фондами, как UFG Private Equity, это уже, там, наверное, следующие раунды финансирования и так далее. Вот. Поэтому мне кажется, что первый барьер, который нужно преодолеть, это вообще заставить себя что-нибудь сделать. Спасибо. А почему нам с Дмитрием слова не дают? А почему только вот Александру и Артуру? Вот у нас тоже мнение есть. А давайте, да? Саша, вы в конце скажете, я выключу, как и договариваюсь. А, ну хорошо. Главное, что в конце я отвоевала слово. Александр, давайте. Я не забираю ваш подиум. Да, конечно, обязательно дадим слово. Обязательно. Да, Саша. Мы сейчас вот на большой скорости вторгаемся в среду, которую я называю адаптивной средой. То есть децентрализация и все, что сейчас происходит, это среда адаптивности. И самый важный сейчас, наверное, навык для всех, и в том числе для стартапов, в первую очередь, это быть адаптивными. Быть адаптивными самим основателем или руководителем к меняющейся среде. Потому что если мы говорим об AI, там, machine learning, deep learning, да, это вопрос об адаптивности. Если мы говорим о robotics и все прочее, это вопрос об адаптивности. То есть не об адаптивности в real-time. В настоящее время. Поэтому если ты сам не адаптивен, как ты можешь создать адаптивный продукт? Если у тебя команда неадаптивная, как ты можешь создать адаптивный продукт? Умение быть адаптивным вплоть до поворота на 180 градусов, да, и назад, умение быть адаптивным – это будет, пожалуй, самый главный навык, наверное, сейчас. И я, если беседую сейчас с молодыми ребятами или с молодыми стартапами, ребята могут быть молодые, стартап молодой, я в первую очередь смотрю, конечно, адаптивность и проверяю, насколько человек адаптивный и может переключаться, быстро думать. Это очень важно. Вот, Саша, как вы думаете? Да ладно, пусть модератор говорит, кто следующий. Я тут что-то... Следующее. Вы, пожалуйста, выскажитесь по этой позиции. У вас уже есть позиция. У меня по всем позициям есть мнение, да. И пожелайте нам что-нибудь лучшего из океана в качестве завершения нашей сегодняшней дискуссии, потому что у нас осталось буквально 2 минуты. Спасибо. Так я не поняла, Дмитрий будет говорить или я буду говорить? Вы,
Давайте разделим эти две минуты. Я скажу быстренько. Мне очень нравится со всеми соглашаться. Мне это редко получается, но в нашей сегодняшней беседе я согласна со всеми. Артур совершенно правильно говорит о том, дело тут не в инвесторах и не в стартапах, экзиты. Вот где экзиты, туда деньги пойдут. Согласна. Дмитрий, вы говорите правильно, что нужно выращивать стартапы, те, которые могут пойти в ваше направление, и то, что вы делаете, инкубаторство нормально. Но вот, Саша, то, что ты сказал, мне вообще очень близко, потому как я верю в Дарвина, да? А Дарвин всегда говорил, что побеждает кто? Не самый сильный, а тот, кто может адаптироваться. Вот, да? То есть вот то, что сейчас происходит, то стартапы, до этого, знаете, что важно? Важно понимать, что чем большую проблему стартап решает, тем больше у него будет рынок. И вот сейчас вернемся к первой теме про наши 5G. 5G, вот для меня это не важно. Потому что когда шел переход от 3 к 4, мы тоже все говорили, 4, сейчас тут все начнется. Ну, нормально. Если стартап знает, чем он занимается, то этот 5G ему поможет стать чуть-чуть лучше. VR, AR, whatever. Но я считаю, что если предприниматель хочет решить большую проблему, к нему и деньги придут, и экзиты найдутся. И нужно, да, адаптироваться к существующей ситуации. И сейчас, вот знаете, что случилось? Очень интересно. Вот мы с вами собрались, да, я, в принципе, кого-то знаю больше, кого-то знаю меньше, но то, что вот мы сейчас общаемся вот так, это значит, что мы сейчас решаем проблемы глобальные. И то, что не смогли сделать страны, вот этот вот ужасный вирус и пандемию сделали, мы сейчас вот решаем проблему вот на таком вот уровне. Поэтому есть возможности у русскоговорящих стартаперов решать эти большие проблемы, и тогда и инвесторы придут отовсюду, и вы их подхватите. Дмитрий, отдаю вам последнюю минуту. Давайте. Да, спасибо, да, Саша. Я здесь полностью согласен с предыдущими ораторами. Насчет адаптивности добавлю еще, знаете, что скорость. То есть адаптивность – это класс, но эту надо этой возможностью пользоваться и пользоваться быстро. Если ты не успел реализоваться, тогда уже там другой, кто быстрее это сделает, предложит продукт клиентам, и все, как бы момент будет упущен. Говоря про там ситуацию, про пандемию и так далее, я считаю, что это хорошая, по мере в кавычках, возможность масштабировать бизнес глобал. Да? То есть раньше мы думали категориями локального рынка, категориями, где я нахожусь, там и мой рынок. Сейчас это позволяет нам мыслить шире. Делать питчи зарубежному инвестору, искать клиента, продвигать, делать маркетинг. Нет границ. То есть текущая ситуация, она стирает все границы, и вообще общество, и как бы развитие поколения это тоже подтверждает, о чем Александр говорил, да, что границ сейчас нет. Поэтому я за то, чтобы наши российские предприниматели мыслили глобально, за то, чтобы они реализовывали свои амбиции теми инструментами максимально эффективными, которые есть на нашем рынке. И здесь, конечно, я приглашаю всех в МТС. Очень просто с нами начать работать. startup.mts.ru. Да, заходите. Начинайте рекламу. Вы так хорошо говорили. Давайте. Да. Просто меня Дмитрий спросил, как с вами начать работать. Я говорю, очень просто. Напишите. Хорошо. Или обращайтесь. Да, понятно. Тогда в завершении нашей дискуссии хочется сказать всем спасибо большое. Мне правда, обычно... Модерируешь. Сегодня было очень интересно. Мы начали благодаря Александре с проблемой, с барьера очень серьезного. Потом мы поняли, что, в принципе, если есть желание, значит, если есть навык адаптации, который можно развить, если есть скорость, если правильно погрузить это все в правильную экосистему, то все проблемы стартапа могут быть решены. Всем большое спасибо. Не болейте. Здоровья вам, ваших близких. Давайте продолжать участвовать в замечательной конференции JSMA. До свидания. Спасибо большое. Спасибо, Дмитрий. Спасибо всем. Пока.